как Надежда собирает чемодан. И я кричал ей: «Надя, не уходи, постой!» Но Надя наливала вино в пустой стакан и говорила тихо: «Ты как стакан пустой». Я кричал: «Надежда, ну как я без тебя? Ушли любовь и вера, осталась только ты». Но Надя отвечала, ладони теребя: «Ты не забудь прихожей своей полить цветы». И я подал Надежду за платье и пиджак, и обещал ей горы и море обещал. Но Надя отвечала: «Какой же ты дурак? Ушли любовь и вера, и мой черед настал». Ушла, не хлопнув дверью, не погасив мечты. Я даже не заметил, как в жилах стынет кровь, пока кричал я вслед ей: «Надежда, не спеши». Ее в такси сажали, и вера, и любовь.